К нашему эфиру прямо сейчас присоединяется Ольга Романова, глава фонда «Русь сидящая». Здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Вот посмотрели мы сюжеты. Вот сегодня же стало известно, что суд в Ставропольском крае таки принял решение об аресте Гузенко по делу о нападении на представителя власти. Мера пресечения избрана до 5 декабря. Как вы полагаете, после всего, что он наговорил, написал, его таки посадят? Я думаю, что да, его посадят. Его посадят так же, как и Гиркина. Я думаю, дадут ему года 3-4, потому что все-таки социально близкий, но очень сильно отклонился от линии партии. Поэтому, конечно, его заткнут. Ну и тем более все-таки человек достаточно популярный. 3 миллиона подписчиков в телеге – это много. Хорошо, а если вернется к нужному курсу? Может, Если условный дадут? Раньше возвращаться, сейчас уже ему слова не дадут. Я думаю, что арест на 2 месяца – это абсолютно такая формальная вещь. Он выйдет год через 3, как, в общем, если хорошенько будет молиться в камере. Поняли вас. Ольга, сегодня диктатор Путин празднует свой день рождения. Вот по этому поводу школьников и даже малышей в детском саду заставляют там читать стихи, петь песни любимому вождю. Вот в Петербурге так показательно сегодня студентов вывели на Дворцовую площадь. Они там скандировали поздравления, благодарили Путина за московское метро, Крымский мост, почему-то за Байкал. Вы, когда вот смотрели все эти кадры, попрошу режиссеров их показать, какие были чувства, да? Что все это напоминало? Ну, вы знаете, первое чувство-то было, что это не питерцы. Все-таки питерцев мы хорошо знаем. Здесь, конечно, согнали молодых людей просто отовсюду. И, знаете, питерцы, они говорят по-другому. Уж питерский акцент москвичи, а я москвичка, очень хорошо узнают. Да? Мы друг друга уже дразним всю жизнь. И 2 столицы. Поэтому, конечно, ухо слышит сразу, ну и даже это и внешне видно. Это не питерцы. Собственно, Путин тоже не питерский. Хоть и родился, но там, очевидно, совершенно пришлый человек. Вот. Ну а так, конечно, ну, не может быть. Не может быть, чтобы... Не хочется думать о том, что это нынешние российские молодые, вот такие подобострастные крепостные, ни о чем не думающие, ничего не хотящие, такие, ну, в общем, гопники на вид. Ну, с другой стороны, ну что ж, мы все знаем и часто говорим, и часто повторяем, к сожалению, истину. Это аксиома, что мы живем при конце России, при конце истории России. Путин, конечно, последний российский диктатор. Он закончит с историей России. Дальше будет другая история, совсем другая история. Я не хочу сказать, что хорошая история будет. Вот Путин закончится, будет сразу история лучше. Нет. Потому что вот это вот тоже будущее России, другой России, совсем другой России, которая, может быть, распадется, может быть, уйдет в тартарары, может быть, покроется плесенью, липовым медом. Мы не знаем. Но ничего хорошего, конечно, не будет. И вот это вот поздравление... Я думаю, что одного из последних дней рождения Путина, как так называемого президента России, уж по крайней мере, я надеюсь, что это одно из последних. Еще несколько тем хотели с вами обсудить. В следующем году бюджетные расходы на Федеральную службу исполнения наказаний вырастут на 24 миллиарда рублей. И вот в целом они составят 422 миллиарда. Да, и теперь, если посмотрим, все это происходит на фоне закрытия колоний, из-за отправки заключенных на войну. И на фоне того, что заключенных еще станет меньше, потому что они могут теперь заключать контракт, имеют право подследственные и подсудимые. Как так получается, да? На что пойдут вот эти дополнительные деньги? Ну, знаете, конечно, бюджет 2025 года вообще совершенно изумительный. Но мало того, что рекордные военные расходы 13 триллионов рублей,
при всем при том, что там далеко не все выплаты военным указаны, там нет совершенно тем же заключенным выплат, просто не содержатся. Они просто не в этом бюджете. Потому что те же самые заключенные, они не проходят по статье выплаты мобилизованным, или выплаты срочникам, или выплаты контрактникам, или даже выплаты добровольцам. Их там нет. Они проходят, и по другой статье они подписывают так называемые согласия, поэтому денег там гораздо меньше, например, а воюют их гораздо больше. И, кстати, насчет рекордов. Президент Российской Федерации, так называемый, справляющий сегодня день рождения, будет получать рекордные 85 миллионов рублей в день. В день, так на секундочку. Что касается рекордных увеличений бюджета ФСИН, то это тоже все очень просто. Колонии сокращаются. Минус 53 колонии в этом году. При всем при том, что неизвестно, сколько колоний отдано под содержание украинских военнопленных. Это страшная военная тайна, но военнопленные содержатся и в СИЗО, которые не выводятся из подчинения ФСИН, вопреки, между прочим, Женевской конвенции о содержании военнопленных 1949 года, о гуманном отношении военнопленных, но и в колониях, которые при этом выводятся из подчинения Министерства обороны, из подчинения ФСИН в подчинение Министерства обороны. Их очень легко увидеть, потому что они охраняются сразу военной полицией, а не сотрудниками ФСИН. При этом, да, увеличение бюджета очень резкое. Это прежде всего идет на оккупированные территории. Оккупированные территории – черная дыра. Смотрите, дефицит кадров во ФСИН, при всем при том, что стало значительно меньше осужденных, составляет минимум 20%. Эти 20% такая средняя температура по больнице. А куда все делись? Куда делись сотрудники ФСИН? Они ушли на фронт, но в основном они ушли работать на оккупированной территории. Потому что именно сотрудники ФСИН – одна из самых востребованных там специальностей. Мы прекрасно знаем, что происходит на самом-то деле. Мы сделать ничего не можем, потому что эта территория не российская. Мы не можем признавать оккупированные территории российскими, и там, например, даже не может работать спецпредставитель ООН по России Марьяна Кацарова. На самом деле совершенно замечательный докладчик, потому что это не территория России, она не может там работать. И мы там не можем работать. Но сотрудники ФСИН там работают, и там будут строиться новые супертюрьмы, каждая из которых стоит примерно 22 миллиарда рублей. Такие супертюрьмы, как оказалось, самый нужный проект на оккупированных территориях. Планируется возвести в Запорожье, в Донецке, в Мариуполе и так далее. И мы знаем, что переполнены сейчас и СИЗО, и колонии, и воинские части тоже сейчас служат для содержания, в том числе похищенных гражданских, в том числе для военнопленных. И это, конечно, черная пыточная дыра, куда уходит очень много денег. Сказать, что в России знают, куда уходят эти деньги, в общем, тоже сказать нельзя. Потому что, опять же, оккупированная военная территория. Но в основном бюджет там. Ну и плюс будет строительство новых супертюрем в Калужской области, в Улан-Удэ и во многих других местах. Всего их планируется построить 37. Вот это вот на самом деле, Ольга, ну, что называется, ньюзмейкер вы сегодня. Вот на самом деле очень важная информация, очень серьезная информация о том, куда деньги на ФСИН из бюджета будут поступать, а именно на тюрьмы на временно оккупированных территориях. Вы упомянули вот это вот самое письменное согласие. Вот на днях русская служба BBC как раз опубликовала материал о том, что бывшие заключенные судятся по этому поводу с Минобороны. То есть их нанимали в отряды «Шторм-Z», не оформляя контракта, а вот, как вы сказали, письменное согласие. То есть записывали штурмовики на полгода, без статуса добровольцев, страховых выплат за гибель и там, увечья. Но вот сейчас выжившим не выдают военные билеты, справки о ранении и удостоверения ветеранов боевых действий. Что вот вам известно о таких теневых добровольцев, насколько это массовое явление? Ну, знаете, конечно, известно примерно все, потому что, конечно, обращаются и оставшиеся, собственно, родители, и семьи, у которых потери кормильца и так далее. Что называется, читайте мелкий шрифт. Их забирали как контрактников.
Их обманули, конечно, обманули, а как они хотели. Это же заключенные должны были понимать, что их в любом случае обманут. И мы знаем прекрасно, что им выдавали такой эрзац военного билета, им выдавали оружие, им выдавали жетоны. И как только такой, я даже не знаю как, ни призывник, ни завербованный, ни мобилизованный, ни военный, ни доброволец, а как назвать, штурмовик, просто штурмовик, пропадает, если он убит, или он тяжело ранен, мы знаем от родственников, что сразу же Минобороны говорит сразу же в этих случаях, а это не наш. У нас такого жетона нет. И действительно нет. Это просто жетон. Человек просто соглашается идти на фронт. Он не принадлежит ни к какому ведомству. Ни к Министерству обороны, ни к ФСИН. И в случае его гибели никто не обязан платить ни родственникам гробовые, ни, например, пенсию по потере кормильца малолетним детям. То есть, условно говоря, если такой человек от чего-то погибнет в зоне, то малолетним детям, например, страховую пенсию будет платить государство. А после явления на войну нет. Но надо сказать, что вот этот порядок, он был введен Министерством обороны сразу после того, как ушел Пригожин с этого рынка вербовки с 1 февраля 2023 года. И, то есть, обманули людей, которые пошли с 1 февраля где-то по, наверное, год назад, сентябрь прошлого года. Людей обманули на деньги, но им хотя бы через полгода, если они выживают, было предоставлено помилование. Сейчас и этого нет. То есть вот уже год человек, который из СИЗО или из колонии записался на фронт, он никакого помилования не получит. Он останется на войне навсегда, как и было предусмотрено с самого начала Путиным. И если бы Пригожин не поссорился с Шойгу, за что они оба были наказаны Путиным, эти бы люди бы не вернулись бы в Россию. Что, собственно, было предусмотрено с самого начала. Все должны были остаться там, в Украине. Ну, собственно, как останутся сейчас те, которые идут туда из тюрем сейчас. Вот об этом мы чуть позже поговорим. Я хотел вот с вашей помощью, помогите разобраться в российском современном законодательстве. В частности, вот об этих двух законах, принятых Госдумой, которые касаются отправки на фронт. То есть, согласно первому, контракт с Минобороны смогут писать, так сказать, недоосужденные, о чем мы уже говорили, а другой предусматривает, что контракт с Минобороны позволит сначала приостановить, а затем и вовсе прекратить уголовное преследование. Также была информация, что прекращать уголовное преследование будут только после получения государственной награды, окончания так называемой СВО или утраты жизни или здоровья. Вот тут некое, не знаю, есть ли несоответствие. Давайте разберемся. Ну, вы знаете, на самом деле все очень просто. Сейчас Дума принимает законы уже под существующую практику. Вот этой практики забора, я не знаю, как еще сказать, какое еще применить слово, потому что если это не вербовка, не призыв, не мобилизация, людей из тюрем, этой практики уже минимум 2 года, если не больше. Потому что Илья Яшин, оппозиционный политик, когда попал летом 22 года в тюрьму, попал в СИЗО «Медведь» Москвы, он уже оттуда сообщал о том, что забирают и подследственных, и подсудимых прямо из СИЗО. И тогда уже мы не удивлялись, потому что тогда уже мы это знали, что это происходит. 4 года длится в Иркутске очень большое пыточное дело против сотрудников СИН. Надо сказать, очень тяжело двигается, ни шатка, ни валка. Там больше 300 изнасилованных и запытанных осужденных и заключенных. И когда на скамью подсудимых попадают, в конце концов, сотрудники ФСИН, они очень редко туда попадают, очень мало туда попадают. Но уж если в конце концов дело доходит до этого, начинается судебный процесс, смотришь, а где подсудимые? А нет подсудимых, ушли на фронт. И это тоже было еще год назад. Поэтому практически сейчас под любую практику, а практика сейчас самая завиральная, законы принимаются задним числом, их легализуя. Единственное, подо что так и никто не удосужился написать законы, это под вербовку заключенных ЧВК «Вагнер» Пригожиным. Вот это все полгода, вот эта вакханалия, она как была незаконная, так она и осталась.
А все остальное потихонечку законы приходят в соответствие с уже существующей практикой. Уже на сегодняшний день очень мало кто из заключенных в итоге доходит до колоний. В основном политически доходят, ну и люди так доходяги, да, уже которые не могут служить на фронте, и те, кого не позволяют статьи в основном политические. Всех остальных забирают на фронт на подлете. Более того, забирают на фронт и на подлете к СИЗО, потому что известно, что российские полицейские имеют указание, это указание в письменное, собственно, оно оформлено в виде приказов, вербовать задержанных, в том числе за незначительные преступления, и в том числе без российского гражданства. И за каждого такого успешно завербованного полицейского выплачивают 10 тысяч рублей, а в Москве 50 тысяч рублей. На прошлой неделе нам стало известно о 4 таких случаях, когда завербованные были задержаны в разных уголках страны. В Брянской области, в Нижегородской области, по-моему, еще в Владимирской области. Значит, один был завербован за кражу бутылки водки в магазине, один был завербован за кражу 2 банок тушенки. И случай, который меня больше всего поразил, это Нижегородская область. Это женщина 50 лет, которая украла из сельского магазина «Сельмак», я не знаю что, но продукты, было написано продукты на сумму 3000 рублей. Ну, то есть понятно, кто это, кто будет красть из магазина продукты на сумму 3000 рублей, да еще и женщина, она уже завербована на войну. И вот таким вот образом. То есть мало того, что люди не доходят до колонии из СИЗО на этапе следствия, предъявления обвинений, даже на этапе подсудности, вот подсудимости, уже на этапе суда, они еще и даже не доходят до СИЗО. Как это прописано в законодательстве? Это прописано. Путин подписал поправки в Уголовный кодекс, в Уголовно-процессуальный кодекс еще в марте этого года, которые гласят, что вот до сих пор было 4 способа освободиться из тюрьмы. Собственно, первый способ – это конец срока, второй способ – это условно-досрочное освобождение по решению суда, актировка по болезни, чаще всего смертельно, незадолго до смерти, ну, 4-я стадия онкологии, да. И 5-й, соответственно, президентское помилование, как это было с ЧВК «Вагнер». И добавился еще один способ, это так называемое условное освобождение, для которого не нужно никакого решения суда. Что происходит? Ну, условно говоря, Родион Романович Раскольников убил старушку Алену Ивановну топором, и вот он стоит над телом с топором, значит, стекает по топорищу кровь, заходит следователь Стригайлов и говорит: так, Родион Романович, старушку-то вы укокошили? Говорит: ну я. Хорошо, открываем уголовное дело, записываем. Родион Романович Раскольников обвиняется по статье 105, часть 1 Уголовного кодекса, значит, убийство. Да еще и там с целью ограбления. Дальше вы признаетесь? Признаюсь. На СВО хотите? Хочу. Значит, открывается уголовное дело, явка с повинной, заявление на СВО, и уголовное дело закрывается. Оно не приостанавливается, оно закрывается. Оно может снова открываться. Да, человек несудимый, и он условно освобожденный. Если он по какой-то причине вернется с фронта, он, например, дезертирует, да, то это дело откроется. Его будут судить и за дезертирство, и за убийство. И при этом человек не может... То есть, а он кто? Он не подсудимый, он не осужденный, он не подозреваемый. Он условно освобожденный, больше никак. Подписавший согласие отправляться на специальную военную операцию. То есть, видите, как хитро. Он не доброволец, он не подписывает контракт с Министерством обороны, он выражает согласие идти на СВО. То есть его и выплаты не касаются. Он делает это для того, чтобы не сидеть в тюрьме. А тут ему очень быстро объясняют, если вдруг он все-таки хочет сидеть в тюрьме, а не отправляться на войну. Объясняют 2 способами. Первый способ – создание невыносимых условий, собственно, отсидки. Это сейчас во всех тюрьмах. Мы получаем отовсюду сейчас жалобы, прежде всего, на холод. Прежде всего, на холод. Не включают отопление, нет вторых рам, ну и так далее. И тогда отбирают все отопительные приборы. И второе,
Приходит следователь и говорит, у тебя статья вот такая-то, у тебя верхняя граница, допустим, 10 лет, но будет 11. Пока еще никто, вот после принятия новых законов, еще не дошел до суда, и мы не знаем, поддерживает ли суд, я уверена, что поддерживает такую угрозу следователя. Но пока все верят следователю и отправляются на войну. Я думаю, Достоевский сейчас в гробу перевернулся после ваших слов. Давайте продолжим разговор вот этой вот нашей рубрикой о двух бедах современной России, да, по Гоголю. То есть уже не дороги, а деньги и дураки. Вот сегодня, очевидно, в связи с днем рождения диктатора, губернатор Белгородской области объявил, что жители региона, которые подпишут контракт с Минобороны, единовременно получат 3 миллиона рублей. Новый рекорд. То есть, и Да. вот я приведу несколько цифр из регионального бюджета Белгородской области. На выплату участников войны пойдет дополнительно 180 миллионов рублей. На капремонт поврежденных домов 5,5 раз меньше, 32 миллиона. А на выплаты гражданам области, утратившим жилье в результате обстрелов, 1 700 000. То есть это на всех жителей 1 700 000. То есть если простая арифметика, почти вдвое меньше, чем получает один контракт в Белгородской области. Как вам такие приоритеты местной власти? Ну что ж, конечно, все на фронт. А самое-то главное, что зачем восстанавливать дом, кому в нем жить? Надо идти на фронт, разумеется. И женщинам, и мужчинам, и детям быстрее расти, отправляться туда, там, сразу после детского дома, например. Да, сейчас идет очередная гонка выплат региональных. И уже даже не Москва лидирует. Москва жалкие 2 миллиона 200 тысяч по сравнению с Белгородской областью, где 3. А пока лидер вообще Ямало-Ненецкий округ, там 3,5. И глаза разбегаются, конечно. Ведь и такая инфляция, она же очень-очень быстро. А она на самом деле играет злую шутку, потому что народ остается ждать, а когда еще побольше дадут. Кто еще больше, а кто еще больше. Поэтому, ну вот сейчас молодец Ямало-Ненецкий округ и молодец Белгородская область. Собянин отстает. Я думаю, что сейчас в Москве быстренько поднимут. Все это, конечно, сказывается на инфляции и так далее, но пока Путину, это все деньги Путина, никаких других денег в России нет, только деньги Путина. Пока Путину помогают на самом деле такие суперпрофи. К сожалению, суперпрофи бывают и сволочи. Как Эльвира Набиуллина, глава Центрального банка, как Антон Силуанов, министр финансов, и как Андрей Белоусов, который, конечно, никакой не министр обороны, человек, который не имеет ни малейшего представления, да, о военной деятельности, военной специфике. И его главная задача поставить всю экономику России на военный рельс, с чем он на самом деле отлично справляется. Отлично справляется, к сожалению. Но вот видите, в Министерстве обороны еще и назрел новый генерал-майор, племянница Путина, Анна Цивилева, которая делает какую-то сумасшедшую карьеру под очень странные намеки Дмитрия Пескова, что вполне возможно, что следующим президентом России будет военный. Перспективу нарисовали такую, знаете, мрачную. Ольга, спасибо, что присоединились к нашему эфиру. Спасибо за этот разговор. Всегда рады видеть вас на Freedom. Ольга Романова, глава фонда «Русь сидящая», была на связи с нашей студией. Спасибо.